Привет, друзья! Вот мы и на свежем воздухе в деревне, в Терляне. И я даже сегодня утром уже так представлял себе примерно сценарий, как я сегодня на свежем воздухе, под солнышком, буду показывать вам виды Терляна, интересные там наши вот расцветающие цветочки и все такое прочее. Вот, но не судьба. Знаете, пока я собирался, там завтракал, там, в общем, тянул время, вот, вдруг налетели тучки, и случился такой сильный дождь, вот, который не прекращается до сих пор. Ну, гром, гроза уже вроде бы отошла, прошло это все. Вот, в воздухе очень-очень мощно пахнет озоном, вот, но тем не менее дождик продолжает моросить, опять немножечко похолодало, вот, уже не так критично, где-то порядка 17-18 градусов на улице. Я продолжаю завидовать тем, кто мне пишет о том, что у них там 30-35, а те, у кого 30-35, продолжают мне писать: да сколько ж можно, вот бы похолодало, хочется хоть в лед окунуться, хоть куда. Вот видите, как мало человеку надо для счастья, просто окунуться в другую среду. Вот. Но, тем не менее, настроение все равно хорошее, потому что ну, потому что свежий воздух, потому что, я грозой, мне так кажется, заряжаюсь очень хорошо. Вот, и потому что мне так вот, было такое ощущение, что поскольку у меня эта неделя, а, отдых от, химиотерапии, вот, то под конец недели я уже такой хорошо отдохнувший, набравшийся сил, энергии, бодрости, вот, и готовый на большие подвиги. Наверное, это все-таки скорее психосоматика, чем на самом деле так, вот, но, тем не менее, у меня уже такой небольшое такое опасливое настроение перед тем, как начать новый курс химиотерапии. Он у меня начнется в понедельник. Начну снова закидываться таблеточками. Правда, на этот раз я себе приготовил все-таки ксилоду. Ксилода и капецитабин – это одно и то же действующее вещество, капецитабин, но ксилода считается импортный препарат. Он более очищен от каких-то там деструктивных химических элементов, которые влияют на побочные всякие явления в организме. Поэтому от ксилоды считается так, побочек меньше, чем от капецитабина в чистом его виде. Вот. Ну, посмотрим, что у меня из этого получится. Вот, в любом случае, я так морально готовлюсь к очередной порции э, химической атаки на организм. Осталось у меня ровно 2 атаки, 49-я и 50-я химия. После этого я поеду в Москву, пройду МРТ, узнаю, что у меня нет никаких новых метастаз, и меня отпустят, как это называется, в временную ремиссию, хотя бы на полгода вперед, для того, чтобы я отдохнул от любого лечения. Вот такие у меня планы, а уж как там дальше Господь распорядится, ну, посмотрим по ситуации. Все, пожалуй, что я хотел рассказать. Единственное, я сегодня пока набрался, опять же, сил и бодрости, и на улице мне не позволяла погода провести время, я, опять же, продолжил изучение различных вебинаров онкологических, закончил просматривать большой вебинар, 5-часовой вебинар от школы онкологии, дальневосточной школы. Вот, набрался много новых для себя мыслей, записал кое-что. Опять же, он у меня тут сейчас, извините, отойду. Вот тут себе записывал шпаргалочку, сидел, то, что для меня важно. Что-то я уже знал, что-то нет. Вот, для того, чтобы все это потом скомпоновать и вам в готовом виде все это дело предложить. Какие-то советы, какие-то правила, какие-то необходимости, о которых, может быть, не все знают при лечении, при обследовании или там при консультациях, что ли, на тему онкологии. Все, спасибо всем за внимание. Не буду больше задерживать вашего внимания. Давайте всем солнечных, хороших, радостных выходных. Увидимся теперь, наверное, в понедельник. Всем здоровья, бодрости. Пока.